Почему христиане в своей жизни не могут поразить сатану? Поразмышляем сегодня над этим вопросом. Ведь в Евангелии от Марка, в 16 главе, 17 стих написано, «У веровавших же будут сопровождать сии знамения, именем моим будут изгонять бесов». Самое первое знамение, которое должно сопровождать жизнь христианина. Почему же в своей реальной жизни христиане часто терпят поражение? И не только не могут изгнать бесов из других людей, но и в собственной жизни не могут получить освобождение. От духов страха, депрессии, уныния, разочарования, раздражения и так далее, и так далее. Почему сегодня множество христиан вынуждены обращаться за помощью к психотерапевтам и употреблять антидепрессанты? Почему не удается освободиться от грехов? Я приветствую всех, кого эти вопросы интересуют послании Иакова, 4 глава, 7 стих, такое обетование Божие мы читаем. «Итак, покоритесь Богу, противостаньте дьяволу и убежит от вас». И вот в этом же тексте есть и ответ на вопрос, почему дьявол не убегает. Потому что успешно противостать дьяволу можно только покорившись Богу. Вообще, сама по себе природа непокорности, это же и есть природа дьявола. Ибо сатана, его имя и означает противящийся Богу. И если в человеке есть какая-то непокорность, то природа сатаны не может изгнать сатану. И наоборот, таким образом дьявол находит место, имеет легальное право пребывать в каких-то сферах жизни человека, воздействовать, ну и приносить разрушение соответственно. И тогда получается, христиане порой много времени тратят на то, чтобы как-то молиться против дьявола, воевать с ним, а успеха-то нет никакого. Потому что мы мало заботимся о том, чтобы нам действительно достичь смирения перед Богом, пребывать в покорности и послушании Ему. Вот в своем служении внутреннего исцеления и освобождения мы сотни раз молились за Изгнание бесов за освобождение демонической зависимости людей, причем христиан в основном. И на практике я увидел такую вещь. Вот начинаешь молиться за человека, у которого есть какие-то проблемы, да, и он там подозревает или видит, что есть какие-то атаки дьявола. Проявляются бесы и не выходят. И нет смысла часами кричать, надрывать свой голос и изгонять оттуда беса останавливаешься и начинаешь искать причину, где в человеке есть противление, за которое держится этот нечистый дух. И молиться за изгнание бесов вообще не надо долго часами. А вот выявить причину и привести человека к покорности Богу в этой сфере, тут иногда и часов не хватает. Иногда у человека месяцы и даже годы уходят на то, чтобы все-таки покориться Господу в какой-то сфере и перестать противиться Ему, как бы продвигая, проталкивая свои какие-то желания, свои какие-то цены, свои цели, свои какие-то мотивы. Имейте в виду, что если дьявол не уходит из жизни человека, то это означает, что в жизни человека дьявол имеет место через какие-то ложные убеждения, через какую-то нечистоту, какой-то порог, какую-то внутреннюю неправду. И изгонять сатану именем Иисуса Христа ⁇ это не просто произносить имя Иисуса своими устами, но это представлять самого Иисуса Христа. А чтобы представлять Иисуса, чтобы мы могли явить Иисуса перед духовным миром, перед сатаной, и чтобы сатана убежал в результате, нам нужно быть покорными Богу так же, как Иисус, до смерти крестной. Не представляться от имени Иисуса нам надо. А реально представлять самого Иисуса, Его, а не Себя. Вот в этом сила Божья. Если мы только произносим эти слова во имя Иисуса Христа, а сами непокорны Богу, живем в духе сатаны, ну никаких причин у дьявола слушаться наших слов нет. И часто происходит э, с такими христианами, так же, как это произошло э, с теми сыновьями священника Скевы. Помните наверняка эту историю? Из 19 главы Деяний. Давайте прочитаем и вспомним с 11 стиха. Здесь написано. Бог же творил немало чудес руками Павла. Вот, кстати, обратите внимание, даже подчеркнуто, что это не Павел вообще творил чудеса, но Павел являл Бога, который творил чудеса. И вот как-то Павел научился являть Христа в своей жизни, в своем служении. Как мы попозже порассуждаем. А здесь сила Божья являлась так, что на больных возлагали платки и опоясанья с тела его, и у них прекращались болезни, и злые духи выходили из них. Даже некоторые из скитающихся иудейских заклинателей стали употреблять имя Иисуса, говоря «Заклинаем вас Иисусом, которого Павел проповедует». Это делали какие-то семь сынов иудейского первосвященника Скевы. Но злой дух сказал в ответ «Иисуса знаю, и Павел мне известен, а вы кто?» И бросился на них человек, в котором был злой дух, и, одолев их, взял над ними такую силу, что они ноги и избитые выбежали из того дома. Вот такая вот духовная война получилась. Не в пользу этих верующих. И так часто бывает и у христиан сегодня. Начинают враждовать с дьяволом, а на самом деле сами бегают от него, а не он бегает от них. Хотя, по идее, по слову Божьему, так быть не должно. Почему это происходит? Потому что нет явления Божьего, нет явления Христа. И вот здесь дальше написано, это сделалось известно всем живущим в Ефесе, иудеям и еленам, и напал страх на всех их, и величаемо было имя Господа Иисуса, многие же из уверовавших приходили, исповедуя и открывая дела свои. Исповедовали и открывали дела свои. Потому что если внутри есть какая-то нечистота, есть какая-то порочность, если дается место дьяволу, то никакой победы над дьяволом не будет, но дьявол будет одерживать победу над такими, заметьте, уверовавшими людьми. То же самое происходит и сегодня. Мы должны понять, что сила Божья проявляется в нашей жизни не от того, что мы получили какое-то откровение истины от Христа – но сила Божия проявляется от того, что эта истина открылась в нас и через нас, явилась через нас. Получить откровение – это еще половина дела, это неполноценное понятие. Нет никакой пользы от того откровения, которое не открыло в нас Христа. Это точно так же, как Ной в свои дни получил откровение от Бога, что будет потоп, и так бы жил с этим откровением, хвалился и верил, что с ним все будет хорошо. Но это откровение произвело изменение его жизни, так что вместо того, чтобы жить как все люди того времени, быть одним из них, он занялся совсем другим, он начал строить ковчег спасения, отделившись от этого общества. И поверив Богу, он получил в результате избавление. То же самое с лотом произошло. Когда он получил откровение, что будет, уничтожен огнем Садом, то это откровение дало ему веру, которая вывела его из Содома. Если бы он с этим откровением остался сидеть в Содоме, он сгорел бы вместе с этим Содомом. Поэтому, когда мы говорим, что мы получили откровение о том, что мы теперь новое творение, что мы теперь дети Божьи, мы царствуем со Христом, и мы наследники Царства Божьего, но при всем при этом мы продолжаем жить и руководствоваться всем тем старым, что из себя представляла наша личность, то тогда мы просто в самообмане находимся. И это обязательно приведет к разочарованию. Знаете, есть такое в Библии понятие, а, не просто получить откровение, а открыть в себе что-то или кого-то. В послании Галатам в первой главе апостол Павел пишет об этом. Давайте я тоже это место прочитаю вам с 11 стиха. Павел здесь так говорит. «Возвещаю вам, братья, что Евангелие, которое я благовествовал, не есть человеческое, ибо я принял его и научился не от человеков, но через откровение Иисуса Христа». То есть, смотрите, он получил откровение Иисуса Христа. Христос открылся, помните, там по дороге в Дамаск. Потом еще там были, значит, слова определенные, действия какие-то людей, которых он принял. Вот. И он принял что-то, получил и принял, но это еще не все. Дальше смотрите, что. 13 стих. «Вы слышали о моем прежнем образе жизни в действий, что я жестоко гнал церковь Божью и опустошал ее, и преуспевал в более многих сверстников вроде моем, будучи неумеренным ревнителем отеческих моих преданий. Когда же Бог, избравший меня от утробы матери моей и призвавший благодатью своей благоволил открыть во мне сына своего, чтобы я благовествовал его язычникам, я не стал тогда же советоваться с плотью и кровью. Вот какой этап с ним произошел. Бог открыл в Павле сына своего Иисуса Христа. Из-за того, что Павлу открылся Христос, и он принял Христа – это привело к тому, что он отказался от всего того наследия, которое он имел в своем прежнем образе жизни. Он действительно стал новым человеком. Все, что для него было преимуществом, он почел читою, как он пишет послание филиппийцам. Он отделил себя от всего своего родословия, от всех ценностей, целей и отдал себя Христу. И фактически тот Савол, которым когда-то был Павел, умер таким образом, этот Савол и старсы, А появился теперь Павел Христов. И поэтому, когда Павел служил, то через него являлся Христос, носителем которого Павел был реально. И бесы убегали. И происходила победа Божьего Царства. Знаете, с чем это можно сравнить, чтобы было понятно? Вот э, я учился в Железнодорожном институте. Я пять лет учился, сдал кучу экзаменов, защитил диплом, и вот я получил э, это звание. Инженер-железнодорожник. Я имел это звание. Но когда я пришел на железную дорогу работать, и когда мне дали вот железная дорога, вот инструмент, вот бригада, строй, делай, когда я вошел в этот процесс, то тогда во мне открылся инженер-железнодорожник. До этого у меня было звание, а теперь я стал в своей вот этой практике жизни, в общем-то, неплохим строителем железных дорог. Апостол Петр в первом послании, 5 глава, 9 стих, пишет такие слова в отношении победы над дьяволом. «Противостойте ему твердой верою, зная, что такие же страдания случаются и с братьями вашими в мире». И вот мы берем вот это словосочетание Противостойте дьяволу твердой веры. И смотрите, что делают христиане: весь фокус, все усилия как-то сконцентрироваться, напрячься, всю свою энергию внутреннюю напрячь. Я верю, что дьявол сейчас убежит, я повелеваю его во имя Иисуса Христа. И там, знаете, надо жесты какие-то, какие-то слова, какие-то напряжения на лице, многозначительные какие-то интонации в голосе. Это вообще все ерунда. Это дьявол никогда не испугает. Чего боится сатана? Вот Петр пишет, перед этим надо читать, начиная с 6 стиха. «Итак, смиритесь под крепкую руку Божью, да вознесет вас свое время». Когда мы смиряемся перед Богом по образу Христа, то фактически это смирение, это и есть действие креста в нашей жизни, которое умерщвляет ветхую нашу природу и только таким путем открывается в нас новая природа Христова, которой дьявол боится. Все заботы ваши возложите на него, ибо он печется о вас. То есть ты оставляешь свои цели, планы, все то, что для тебя представляло ценности, смысл твоей жизни, пока ты был без Христа, оно все умирает в сторону. Ты все доверяешь Богу. Бог знает, как Он теперь будет устраивать мою жизнь. Где, как, что, каким путем. Он печется обо мне, Его воля добудет. Не моя, а Его. И тогда уже можно трезвитесь, бодрствуйте. Противник ваш дьявол ходит, как рыкающий лев, ища кого поглотить. То есть он ищет доступ, ищет возможность за что зацепиться в тебе, найти в тебе какую-то природу, которая ему подвластна. А знаете какая природа подвластна, Сатане? Природа нашей плоти, природа э, человека, рожденного по Адаму. Потому что еще там в бытие, если мы с вами будем читать, я напомню, там Бог произнес э, два слова таких. Одно в адрес Адама, он сказал, прах ты и в прах возвратишься. А другое он сказал, змею будешь питаться прахом. И вот дьявол и питается прахом. Он питается страстями, похотями, стихиями, которые живут в нашей плоти. Вот этими эмоциями, раздражениями, желаниями, целями, планами. И дьявол доступен к этому, ко всему. Все, что от мира этого в нас, к этому дьявол имеет доступ, потому что он князь мира сего. Когда мы наполнены ценностями, идеалами, наследием, этого мира, наследия Мадама, то дьявол приходит к нам очень легко, он приходит за своим, и он имеет доступ к нашей жизни. Но когда мы все это отдаем Господу, то тогда дьявол не находит в нас места. Помните, как Иисус и говорил, вот идет князь мира Сего, но во мне не имеет ничего. И тогда ты живешь в свободе от сатаны, тогда ты имеешь победу Божью в своей жизни. Противостать... Дьяволу твердой веры это значит вначале получить от Бога познание Его воли и принять Его волю. Вера не в то, что я верю, что дьявол убежит, а вера в то, что я верю, в то, что Бог сказал, что Бог хочет и покаяюсь тому, что Бог хочет и что Бог производит в моей жизни. На самом деле поверить это означает, что некая совершенная Богом во Христе Иисусе реальность должна в нас воплотиться. Мы правильно декларируем тот факт, что мы умерли со Христом, воскресли и имеем наследие вечной жизни. Но вот только верим ли мы в это? То есть воплотилось ли это в нас истина? Где мы умерли и воскресли со Христом, если мы все еще продолжаем держаться своего плотского родословия, своей национальной принадлежности, своих этих ценностей, причастностей, связанных с этим миром, с этими странами, с этими народами. Как-то тут не стыкуется это все. У нас не происходит так, как пишет Павел в Колоссянам 3 главы. Прочитайте эту всю главу. Там Павел говорит, если вы воскресли со Христом, то теперь ищите горнего, помышляйте о горнем, о Христовом, а не о земном. А у нас это как? Мы воскр... говорим воскресли со Христом, говорим, что мы теперь носители Царства Божьего, а всем своим сердцем, всеми чаяниями, эмоциями, желаниями продолжаем жить стихиями этого мира. Это нас касается, это наше, мы к этому имеем отношение. Не работает тогда. 9. стих 3 главы Колосянов. Павел говорит, совлекшись ветхого человека с делами его и облегшись в нового, который обновляется в познании по образу создавшего его, где нет ни Елена, ни Иудея, ни обрезания, ни необрезания, варвара, скифа, раба, свободного, нету никого ков больше вот этой физической плоской причастности, но все и во всем Христос. Нет уже больше россиянина, украинца, белоруса, американца, немца. Есть один народ во Христе Иисусе независимо от того, какой язык мы используем, из каких народов мы вышли, на какой территории мы живем и служим. Надо отрываться от этих всех причастностей, умереть, распяться для этого мира. Когда христиане, знаете, вот так спорят, доказывают, у них такая вера, что Христос уже все совершил, все за нас сделал, мы все уже имеем, надо только верить, что мы имеем это царство Божье, мы новое творение, как дети Божьи, имеем власть и можем царствовать. Ну, как бы правда, что все совершил Христос, это истина. Вот только к тебе, дорогой христианин, это правда. Имеет ли какое-то отношение? Вот в чем вопрос. Потому что если мы продолжаем еще жить по плоти и по человеческим обычаям, то возникает вопрос, воплощается ли в нас та правда, та истина, которую совершил Иисус Христос. Нам не нужно хвалиться своим рождением свыше и спасением, нам нужно совершать это спасение. Апостол Павел пишет, 1 Коринфянам, 3 глава, 3 стих. Вот в чем проблема. «Потому что вы еще плотские. Ибо если между вами зависть и споры и разногласия, то не плотские ли вы, не по человеческому или обычаю поступаете». А в 8 главе Римлян, 13 стих, вы помните, там написаны такие слова. «Если живете по плоти, то умрете». Можно иметь откровение от Бога. Можно иметь Дух Божий, но не жить им. Это может быть правда, что ты имеешь и спасение, и рождение свыше. Но живешь ли ты этим спасением, этой, этим новым рождением, или продолжаешь жить, как старая ветхая природа? Если живешь по плоти, то нет никакой силы царства, и погибнешь тогда. А если ты имеешь веру, что ты рожден свыше, что ты спасен, то покажи эту веру. Покажи ее, как, как она проявляется в практике. Вот если я, например, имею автомобиль. Я буду говорить всем, я имею автомобиль, я имею автомобиль. То резонно будет задать вопрос, почему ты на нем не ездишь? Покажи мне автомобиль. И вот когда я его покажу, что там откроется? Что я его не обслуживаю, что он у меня ржавеет где-то в гараже или в огороде. И вообще ездить не может. И что толку от такого автомобиля? Поэтому что с твоей верой? Испытай твою веру, покажи твою веру. Кстати, есть такое видео на этом канале. Об истинной вере, о том, как она испытывается. Можете посмотреть это тоже. Итак, настоящая истинная вера, она делает нас сопричастниками Иисуса Христа, то есть приводит к тому, что Иисус Христос открывается через нас. Если мы верим в Его смерть и воскресение, но не являемся причастниками этой смерти и воскресения, то есть мы не можем тогда явить Христа через себя, то тогда мы просто, просто люди, знающие правильную информацию. Мы что-то слышали правильно, и мы, может быть, даже видели. Мы, знаете, зрители и наблюдатели, но мы не участники Царства Божьего. Это разные вещи. Разные вещи. Видеть, что делает Иисус, что-то знать об этом, или быть носителем дел Иисуса Христа. А единственная возможность стать причастником Царства Божьего, это что, друзья? Это принять крест. Потому что где может возникнуть причастность соединения между грешным человеком, вот рожденным по Адаму простой обычный человек с греховной природой и святой Сын Божий Иисус Христос, пришедший с небес. Как они могут соединиться? Где, где ты можешь причаститься Его природы? Только через крест? Крест это единственное место, где Святой Божий Сын принял на себя наши грехи. Греховность и святость соединилась. И пришла смерть греховного. Поэтому, когда мы принимаем крест от Господа в нашей повседневной жизни, мы учимся нести крест, видеть крест, покоряться кресту, позволять этой силе креста производить в нас работу, распинающую Ветхого человека, видеть и принимать и покоряться, как крест просто разрушает все наши представления о жизни, все наши мысли, все наши ценности, все наши причастности, привязанности, все это канет в прошлом. И дальше мы знаем, что сила воскресения начинает новую жизнь по воле Христа в нас проявлять. Вот тут тогда Христос в нас открывается. Только несение креста, принятие и несение креста открывает в человеке то, что Иисус Христос совершил на кресте для человека. А без этого Иисус-то все совершил, но лично к тебе это не имеет никакого отношения. Иисус сам по себе, ты сам по себе. Вот к Адаму любой из нас имеет непосредственное отношение. Потому что мы все были в Адаме, когда он вошел в непослушание Богу, еще в Эдемском саду. Мы в его генах, мы от его плоти рождены, мы как бы в нем сотворены были, мы присутствовали там. А с к Христу какое то имеешь отношение? Христос пришел с небес, а ты здесь земной. Он от вышних, ты от нижних. Как причаститься Христу? Вот почему нам нужен крест. Вот почему я настойчиво продолжаю проповедовать слово о кресте. Потому что без действия креста не будет ни силы воскресения, ни реальности Царства Божьего, никакой силы изгнать бесов и противостать дьяволу, разрушить все его козни. Поэтому, друзья, дорогие, познавайте, что значит принять крест, что значит нести крест. На этом канале я целый блог уделил, э, плейлист есть, Отвергни себя, возьми крест. С этих слов Иисуса начинается настоящее истинное христианство, в котором открывается сам Христос через нас. Открываемся мы, настоящие во Христе Иисусе. И начинает реально являться сила Царства Божьего. Те знамения, о которых Господь Иисус сказал своим ученикам, они начинают проявляться в нас. И победа над дьяволом в том числе. Благословляю вас на этом пути Христовом, принятие Христа, пути покорности Богу и пути победы над сатаной в своей жизни. Да благословит вас Господь. Мы пообщаемся еще в следующий раз. Все, кому это интересно. С Господом.